what's up, guys? It is Dan from 5-0, and today I'm joined by somebody I've been dying to speak with. Obviously, you know, if you guys are keeping up with mixed martial arts, you know that the surge of Armenian talent, Armenian coaches and trainers, and just, you know, the overall Armenian mixed martial arts scene has been growing extensively, and this is no exception. Today I'm talking to a world-renowned trainer in Russia with some of the best Russian fighters, some of the best Portuguese fighters. If you guys know who Walter Walker is, who just became the Titan FC champion over in Serbia, you know that he's the coach of Walter Walker, head coach of Sharaputin Magomedov, slated to make his UFC debut very, very, very soon. I'm joined by Gor Azizian, a.k.a. Gor MMA. How are you doing today, Akhberes? Добрый день. У меня все хорошо, как у вас? First and foremost, obviously, how are you doing? How's everything with the gym? And right now, talk to me about how life is. У нас все хорошо. В зале все хорошо, парни тренируются. Готовимся к дебютам Шарапутдина, готовимся к дебюту Вальтера. К новым подписаниям готовимся. Obviously, you first and foremost have a lot of talent ranging from Brazil to Russia to all across the Caucasus region. You have a lot of fighters that you train with. Talk to me a little bit about your gym and how that is for you and just being able to work with these fighters. Talk to me a little bit about your gym. Ну, нашему залу уже больше 18 лет. Мы дислоцируемся в Москве. У нас очень много приезжих бойцов, очень много российских бойцов, очень много бойцов из Бразилии, из Рио-де-Жанейро, Сан-Пауло, очень много таких сильных бойцов. К нам приезжают из соседних стран, из Европы, из Китая есть у нас бойцы. Одним словом, у нас не только локальный российский зал, а можно сказать интернациональный зал. And then obviously you're one of the premier coaches in the world, producing champions time and time again. Talk to me about the reception that you've gotten as a coach and what it's meant for you to have fighters and coaches speak so highly of your results and what you've been able to accomplish as a coach. Я выполняю свою работу, ребят. Когда я что-то делаю, я не жду похвалу. Единственное, чем я отличаюсь от других тренеров, я не беру чужих воспитанников и не пытаюсь раскручиваться за счет них. Все бойцы, которых я представляю, это бойцы собственного производства, которые здесь выросли, которые пришли там в мир ММА и через несколько лет попали в UFC. And then your program, obviously, globally, it's been praised. Your gym overall, as everyone has spoken across globally, is one of those gyms that's produced quality talents. Like I mentioned at the beginning, you know, the likes of Walter Walker, who just signed with the UFC, Sharaputin Magomedov. You know, talk to me about being able to work with these guys from the ground up and being able to build them up to what they are now. Because I know some of them came to you very early in your career, and now we're seeing just how good of fighters they are. So talk to me about that a little bit. Было очень нелегко, потому что они новички, никому не нужны, никто в них не хочет вкладываться. Вы все знаете, что за чемпионов легко болеть, а вот поверить человека с рекордом ноль, это не все могут. Я был на всех боях Шарапутдина, я был в углу во всех боях Вальтера. Было приятно, когда ребята поднимаются, когда верят во что ты веришь, и потом уже начинают верить в себя. Потому что, конечно, были моменты, когда Шарапутдин хотел закончить карьеру, я говорю, не, надо пойти в ММА. Были моменты отчаянного Вальтера, да, потому что, ну, никто не верит, да, что можно попасть в UFC, особенно, ну, когда у тебя нет ни одного профессионального боя. Но мы работали, верили в себя, и Вальтер за три года сделал 11 боев, 11 побед. Последний раз он выиграл Алекса Николсона, организации Titan FC, и вот его пригласили уже на постоянной основе выступать в UFC.
Но кроме них у нас есть еще таланты. Там подходит Богдан Гуськов, полутяжеловес, 93 килограмма. Я думаю, он в контендере будет участвовать в Лас-Вегасе в августе. У нас подходит Джефферсон Гонсалес, боец из Бразилии, с рекордсом 13 побед, 0 поражений. И многие-многие молодые кадры, которые работают. На самом деле наш зал очень большой, один из, можно сказать, больших в Москве. Располагаемся на 5 этажах, больше 4000 метров. У нас работают 20 тренеров в разных дисциплинах. Вот. И за все это отвечаю я. Поэтому, как главный тренер, я главный организатор и главный ответственный в этом бизнесе. И я очень много времени трачу на то, чтобы ходить в разные соревнования, ходить в разные любительские турниры и выявлять там талантов, которых, как я считаю, в будущем они могут стать чемпионами большими. No, yeah, definitely. And first and foremost, obviously, you've produced a big quality and big resume of fighters, but the one that stands out to everyone is Sharapudin Magomedov, who's obviously made a name for himself under your tutelage. First and foremost, talk to me about, obviously, just seeing the reception that Shara is getting from the global MMA fan base, and more importantly, help me to kind of dispel some of these rumors, because obviously it was rumored that he was going to fight against Derek Brunson, that you said it was fake news. Talk to me about just the build-up leading up to this fight, because we have heard rumors that he is slated to fight at UFC 293. Talk to me just a little bit about Shara and just seeing this journey with him and being able to, you know, first and foremost, get such a highly touted opponent for him in his debut match. Насчет дебюта Шарапудина, это будет октябрь, Абу-Даби. Соперника имя пока не могу сказать, но он будет из топ-10. Каково было с ним? С ним всегда очень весело, он очень добрый парень, очень отзывчивый. В каждом бою пытается преподносить новые рекорды, потому что, ну, новые рекорды, потому что то, что делает Шарапудин, еще ни один ударник не сделал. Он за один бой сделал 57 лоу-киков, по-моему, 27 мидл-киков и 10 хай-киков. Это только кики, да? Я не помню в истории UFC, что кто-то за один бой только киков столько ударил. Я уже не считаю, сколько колен, сколько локтей, сколько боксерских ударов он выложил. Вот. С ним всегда очень весело, эффектно. Ну, поэтому, кстати, ему и UFC пригласили. И если взять, посмотреть всю историю, у него, можно сказать, самый сильный контракт среди дебютантов. Еще не было такого дебютанта, у которого такой сильный контракт, как у Шарапудина. Шарапудина дебют ждут все. Он очень всегда во внимании всего, и Шарапудин, я думаю, оправдает это все. Он сейчас проходит тесты. Надеюсь, скоро допуск получит и порадует всех любителей ММА. Yeah, definitely. And on top of that, you're a very proud Armenian. You know, we've seen the journey that Armenian mixed martial arts has taken on top of that. And, you know, you don't shy away from supporting and working with Armenians. Obviously, you work with Rafael Abrahamian, Nair Melikian. Those are just two of the Armenian fighters you've worked with. Talk to me about your thoughts on Armenian mixed martial arts and seeing the evolution from maybe 10, 20 years ago to what it's become now, with Armand Sarukian on the cusp of possibly fighting for a UFC title. Смотрите, у меня есть армянские бойцы, которые выступают за наш клуб. Это Рафаэль Абрамян, это Камо Гунанян. Камо Гунанян, кстати, это чемпион мира по спортивному карате, по олимпийскому карате. У него уже два профессиональных боя было, две победы. Сейчас готовим его третий бой.
Они хорошо прогрессируют, хорошо идут вперед. Что касается тех ребят, которые уже в UFC, наших армянских бойцов, я за них болею, я за них очень рад. Я надеюсь, что Арман доберется до титула, заберет этот титул. Вот. Общаемся со всеми, да. Готовы, чем имеем возможность помочь. Наш зал всегда открыт для них. Но пока не удалось со всеми работать, потому что мы не сможем со всеми работать. У них уже у всех есть какие-то там, да, свои планы. Но все равно мы за них болеем и надеемся, что доберутся до вершины ММА. Ну, yeah, definitely. And obviously for me, and me and you, you know, obviously, and Frank, the translator, obviously, being a proud Armenian is part of who we are. It's part of our identity. And more importantly, it's just exciting to see where our fighters go and just what comes of this journey in mixed martial arts for our fighters. And, you know, Gor, thank you so much for your time. Being able to speak with you has been, you know, obviously there's a little bit of a language barrier, but being able to pick your brain has been awesome in terms of how you coach and just your mindset towards this sport and being able to learn a little bit more about you and your athletes and your competitors and your gym, of course. I guess I just have one more question first and foremost. Obviously, you know, there are goals. Everyone has goals for, like, the year, and obviously we're halfway through 2023. What are some goals you have for this year? I know your end goal is to obviously grow a bigger and better gym and produce a champion in the UFC. Talk to me about some of your goals as a competitor, and more importantly, just as a person, if you have any goals, or is it all just tied back to training? What are some goals you have for the second half of 2023 and just moving forward? Мы работаем каждый день. У нас есть 20 спортивных дисциплин. Вольная борьба, греко-римская борьба, грэплинг, джиу-джитсу, кикбоксинг, тайский бокс, бокс, ММА, айкидо, тэквондо, карате. И у каждого есть свой тренер. Каждый этот тренер, он продвигает своих ребят на любительских соревнованиях. И те, кто хотят выступать в ММА, они начинают с любительского ММА, они участвуют в любительских соревнованиях по ММА. Те, которые уже вырастают в профессиональной лиге, начинают там свой рекорд, да, строить. И, конечно, наша цель, чтобы во всем выигрывать, начиная от любительских соревнований, заканчивая от поясов таких организаций, как UFC, Bellator, One Championship, там, многие-многие другие. У нас очень много ребят, не только в UFC, у нас есть ребята, которые начали у нас, там 3-4 боя провели, там уехали, там живут сейчас в Таиланде, выступают в One Championship. Там у нас, ну, очень много ребят, которые в этом году подпишутся, да. И у нас очень много ребят, которые ждут дебюта в разных организациях. Конечно, самый главный дебют – это дебют Вальтера и Шарапудина. Но я радуюсь за них, как за пояс UFC, знаете. Там, для меня не важно, там, он выиграл какой-то локальный пояс в российском ММА или он выиграл там пояс UFC. Потому что если он этот маленький пояс не выиграет, как он большой пояс выиграет? И вот мы так радуемся. Мы за все время выиграли больше, по-моему, уже 20 чемпионских поясов мировых. У нас есть легионеры из разных стран, мы этому радуемся. Вот недавно боец из Англии Оли Томпсон выступал за нас, выиграл экс-бойца UFC нокаутом, очень нас порадовал. У нас вообще очень интернациональный коллектив. И, конечно, хотелось бы, чтобы больше людей про нас знали. Вдруг там из Америки, да, там кто-то летит в Россию, у него бой в России, да, и было бы, конечно, для него очень
хорошо, чтобы он приехал там на 2-3 недели раньше, здесь акклиматизировался, потренировался, потом дрался, потому что так у него будет больше вероятности побед. А не прилетел сюда, например, вчера, сегодня он гонял вес и завтра выступал. Конечно, так на 90% ну, этот боец проиграет. Поэтому мы помогаем всем ребятам, которые хотят победить и понимают, как надо победить. И наши двери открыты для всех. Мы всегда за справедливость и всегда мы помогаем тем ребятам, который талантливый. Нам не важно, у него есть средства или нет. Если он талантливый парень, если он может стать чемпионом, поверьте мне, мы его возьмем, накормим, оденем, все ему дадим, и пусть он станет чемпионом. No, yeah, definitely. And obviously, I look forward to seeing the future of your fighters and you just continuing to be a great coach and a great, you know, pioneer in the space, you know, really building up Russian mixed martial arts, really building up mixed martial arts globally with your talent. And I look forward to the debut of your fighters in the UFC. Thank you so much, Gore, for your time. It's been an honor to speak with you and just be able to pick your brain on some topics. And it's been me, Dan, from Fight Wave, guys. Hopefully you guys did enjoy this interview. Do be sure to like, comment, and subscribe. And obviously there was a bit of a language barrier, but thank you to Frank for being a translator and just being able to help with that. And yeah, it's been me, Dan, from Fight Wave, guys. Have a great day.